И всем снова привет. Сегодня с вами просто про. И как сегодня у меня тройной кристалл, я вдонил в игру. Додумайтесь. Если кто додумался, ему... Ну, ну, я не говорю. Кто не додумался, дом 600 рублей. И вот, пока я не буду эти кристаллы, наверное, тратить. Я их потрачу 24-го. Ну, ну, на пушки. М2, М2 и М1. А когда корпуса будут, ну, я тоже смогу, наверное, или улучшу там. Ну, потом по счету там говорится же. Сейчас покажу. Ходится без скидок. Слушайте. Праздничная распродажа стартует 24 декабря с пушек 50%. Далее следуют корпуса, краски, припасы с абонементами и закрываю череду скидок микропрокачки. А с 29 по 31 декабря вас ждут три дня двойных фондов. Что же дальше? А дальше нас ждет всеми любимый новогодний квест на внимательность и знание игры. В призах танк мечты и горы припасов. Размер выигрыша зависит от скорости и правильности решения всех загадок. Ну и напоследок хорошие новости для долдоловов. С 1 по 3 января золотые в игре будут по 2015 кристаллов. Готовьтесь. И вот, как я сказал тебе, вот, например, с пушки потом с корпусов и так далее. На что хватит, то и улучшу. Ну, а сегодня, наверное, я получу звонку. Наверное. И кто хороший голдолов в 2015 будет падать? И вот мы продолжаем мой блин. Если честно, я вообще не хожу в общественные туалеты. Я 140 800 лет. Ну норм, норм. Я могу улучшить. Но я не хочу улучшать. Потому что я, мне надо терпеть до 24-го, 12-го. что, если все работницы придут со своим мужьяном? Я могу улучшить, могу. Флис улучшаем два.

Зайдем мы вот вот это. И вот нас загрузился. И сейчас мы будем нагибать, нагибать, нагибать. <связать> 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 да ладно, пофиг на эту песню. На нар... Нарк потом закупиться. Не попал, не попал, а потом упал. Может, то, Сейчас один прикол покажу. Выходит. Сейчас же в... обно... обновление вышло, короче. Надо... Од... Вот, ну тот обновление Я же вышло. И, например, на да, он из. Он. Габ... Я не хотел это. Еще пять минут. Ну ладно. Ну вот, например, сейчас, если будет поближе там. Вот, вот, вот. Стой на месте. Раз, два, три. Да, пожалуй, постой на месте. Ой, ну ладно. Пофиг на тебя. Да блин. Что за хрень? Ну, как мало мне до звонка осталось. Главное, чтобы сегодня друг поиграл. Один танк на месте. Стойте, пожалуй.

Достал, ой, достал меня это, что я уже сам. Ну, пожалуйста, стойте на месте. Мы проигрываем, я потаскал флаги, я хочу просто одну вещь показать. Смотри, смотри, стой, стой, стой. стой.

Мы просто, короче, поприкалываемся. Просто хочу поприкалываться. Тогда потом флаги потаскаем. Я ж стрельнул бы. Если бы не этот огнемет дебильский.

Ну уж на этом будем прощаться. Мы хоть и проиграли. Мне пофиг, что мы проиграли. Я хотел просто прикол показать. Ну, вы немного, наверное, видели уж. Можете сами попробовать. Просто прям стрельнуть, и он может перевернется. Ну, всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.